Всем привет, друзья мои! Я очень рада, что вы снова заглянули на канал о малышке Чихуахуа. Я уверена, что сегодня вы получите много положительных эмоций, потому что невозможно не улыбаться, глядя на этих милых созданий. Эти кадры я снимала, когда в гости пришла дочка со своим питомцем. Это, кстати, брат и сестра. И этого щенка зовут Лео. Смотрите, как они забавно играются. Вообще, так как гулять у нас особо негде и везде очень много больших собак, я думаю, что нам повезло, что у Лизи, то есть в одной семье растут два щенка, потому что социализация для щенка это очень важно. Он, конечно, должен общаться обязательно со своими собратьями. Если на улице это не всегда получается, то вот так, придя в гости друг к другу, классно, можно, конечно, повеселиться и побеситься. Кстати, напишите в комментариях, как ваши щенки реагировали на старших, на больших собак на прогулке, потому что наша просто в ужасе убегает, просится, в смысле, на руки, пищит, и вообще играть с другими большими животными она точно не желает. Кстати, если вы тоже владелец чихуахуа, то я вам хочу вот такой форум посоветовать. Здесь можно консультацию получить и вообще все о породе чихуахуа. Вот для таких начинающих, как я, мамашек, очень даже полезно. Я уже, наверное, с неделю точно читаю здесь разные темы. В принципе, много интересного, причем как бы советы дают не только профессионалы, но и просто владельцы этих прекрасных милых созданий. Всегда интересно, как у других. Видите, здесь вот идет сначала статья, все о кормлении, а потом уже высказываются на эту тему владельцы собак. Всегда можно что-то интересное, какой-то новый, не знаю, ну не рецепт, конечно, но какое-то новое блюдо для, если так можно громким словом назвать, но все равно какое-то что-то в питании новое. Вот я, допустим, не знала, что можно сырые овощи давать, ну просто не знала, что можно щенку. Сейчас даю, ну не все, конечно, но кое-что. С удовольствием ест, все прекрасно. Бери вот за эту рожку бери. Бери за рожку, за эту. Бери. Бери. Ай, ты мой хороший. А давай. Лежать. Лежать, Лиза. Молодец, ты моя маленькая умница. Ей еще нет даже 3 месяцев, она такая молодец. Лежать. Лежать. Нет, ты не легла. Давай. Лежать. Умничка моя, хорошо, хорошо, молодец. Вот такая молодец. Сидеть. Вот ты моя девочка. Хорошая, молодец, молодец, хорошая девочка, хорошая. Вообще мы постарались в этой комнате убрать все, что может ее травмировать, провода, еще что-либо. Вот здесь вот, где кровать, я положила туда подушки, для того, чтобы она не могла залезть. С этой стороны тоже все перекрыла вход, для того, чтобы, естественно, собаке было комфортно, она могла бы здесь спокойно бегать, носиться, и у нее не было бы желания куда-то залезть, потому что залезть, в общем-то, некуда. Знаете, как часто бывает, что питомцев ругают из-за того, что там что-то погрыз, что-то не так сделал. На самом деле, самый простой способ, чтобы у вас этого не происходило, это убрать все, что щенок может погрызть. Не в каждой квартире, конечно, это возможно по максимуму, но нужно постараться все-таки. Кто тут такой? Кто это тут такой? Я сейчас получила посылочку с сайта Озон и заказывала я 2 пеленки многоразовые. Мы обычно используем пеленочки одноразовые, которые стелятся в специальный туалет для маленьких собак, но я решила все-таки не останавливаться на достигнутом, поэтому заказала 2 вот таких пеленки, которые можно стирать. Одну не стала заказывать, заказала 2, потому что одна все-таки должна использоваться, а вторая быть в стирке. Так, вот здесь написано, что она отлично впитывает, что здесь, по-моему, не помню сколько, 2,5 литра впитывает на 1 квадратный метр. И тут какое-то количество стирок, не помню, ну достаточно много.
Тут 3 слоя, даже 4. Первый слой мягкое полотно, потом абсорбирующее полотно, водонепроницаемая мембрана и полиэфирное трикотажное полотно. Вот так они выглядят. Я взяла, по-моему, 2 разных размера, да, насколько я помню, для того, чтобы сориентироваться, какой нам больше подходит. Заказывала, еще раз повторю, на Озон, оставлю под видео ссылку. И почему заказала? Потому что у нас таких пеленок нет. Но одной, конечно, вот она уже тут красавица, уже рассматривает посылку вместе со мной. Да, Лиза, надеюсь, что тебе такая пеленочка понравится не меньше, чем одноразовая. Будем пробовать, впереди зима. К сожалению, не получится гулять так часто, как хотелось бы. У нас морозы. И бывает и минус 35, и даже минус 40. Поэтому запасаемся пеленками. Так, у нас получается вот 40 на 60 и вторая 50 на 60. Сейчас откроем, посмотрим. Так, я ее достала. Значит, это получается у нас вот эта сторона, да? Впитывающая или обратная впитывающая? Да, на белую. Белая сверху. Вот это, ну, по идее, должна не пропускать мочу. Ну, посмотрим. Посмотрим, что получится. Понравится ли она ей вообще. Ну что ж, на этом будем с вами прощаться. Ждем вас с Лизей в следующем видео. Всем пока!